Ну покажись, какой ты красивый зайчик мой. Ну, другой стороной покажись, рыбочка. Ай, прелесть моя. Да, мой хороший мальчик, не подходи ко мне. Ах, нет, все. Нельзя баловаться. Нельзя. Ищи шнурочек мой, Варька вредина. А ну-ка давай Брэда заиграем, Брэда, Варя. Ты стоишь, корова, блин. Ну пойди с дочей поиграешься. Варь, давай Брэда заиграем, давай. Ай, Валюша. Ай, моя девочка, мою сладкую. Варя, ну-ка больше вот сделай быстро. Больше вот так. Побаловаться разрешил. Нет, так нет. Моя, что ты кыш, это святое дело. Ну, так честь надо блюсти. Брэд. А где банда? Ой, банда! Варюша с племянниками нянчится, да? Что пищал? Кто к маме пищал? Ой, чему пришел? Я тебе папу встретил? Нет, пошли гулять. Варечка, ну походи с племянником. Нет, я вас на видео снимаю, идите уже. Тебе, думаю, попой вперед идти будет неудобно. А так они уже ходят, маленькие читы с тетей Варей. Ай, молодцы, ай, молодцы. Смотри, как важно идет тетя Варя. Тетя, надо быстрее бегать, вы уже вон какие большие. Ай, молодцы. Ой, маму нашли, все нашли маму. Ой, молодцы. Беги к тете. Беги. Давай. Беги. Я спасена. Спасена.